Я Иванушка. Привет. Мы пришли к принцессе в гости. А мама с папой что валяются? У мамы с папой только уйдут. Почему? Они что, идут на день рождения? Нет, они по делам будут. Привет, принцесса! Давай сюда. Привет. Давай, разберемся. Стол будет у нас, да? Вот. И скамеечки, давай. Вот. Привет! Мы тебя поздравляем! А подарки? На, мы тебе принесли яблочко. Спасибо. Понравился? Еще кусок надо. Мама. Ой, какое яблочко принесли. Ой, как здорово. Ну что, садимся за стол? Так, что мы будем кушать? Давай. И бабушка падает. Чуть-чуть воды. Доставай. Ого, сколько еды. Это мы вчера с Алисой собрали вот важных овощ. Ну что они хотят покушать? Ух ты. Они уже босые, а они сами будут стоять. Клубника, морковь. А сюда кого посадим? А сюда кого посадим? Они давай здесь. Нет, сюда посадим. Ну посади папу.